Всем привет! Вы на канале Автобородач. Ко мне приехал гелик. Велик. У него проблема с двигателем. Вкратце расскажу, что произошло. Заправились на заправке. Не буду называть какой. И проехали несколько километров. Стал троить двигатель. Затроил, и тяга пропала, в горку вообще не едет. Приехали домой, залезли, замерили компрессию. И оказалось, что в двух цилиндрах, в первом и втором, нет компрессии. Дальше действия были такие. Я приехал, проверил алдоскопом. Ничего такого не обнаружил. Там ничего не прогорело вроде. Хозяин залил Валеру в цилиндры. Второй цилиндр восстановился. При замере компрессии залили масло. Компрессия поднялась. И компрессия поднялась, значит, что-то с цилиндрами, с кольцами или с поршнями. Короче говоря, компрессия поднялась. После этого хозяин залил Валеру. Второй цилиндр раскоксовался. Компрессия поднялась до 8. Ну, это более-менее. А первый цилиндр, ни в какую. Как было 3 очка, так и она осталась. Так, ну и вот буду... поменяли масло. И что-то застучало в двигателе. Сейчас я покажу. Все услышите. Буду снимать ГБЦ. Залазить в двигатель, смотреть, что с ним случилось. И что там могло застучать. Сейчас я заведу. Буквально 2 секундки. И услышите. Такой вот салончик. Во. Что я забыл сказать? Вот он трясется весь. Выбили катализатор. Был расплавленный и полностью забитый. Аж выбило болты. Вот здесь резьба вырвана. Что стучит, тоже непонятно. Сейчас буду разбирать, смотреть.
Вот такие вот дела. Все, начинаю разбор. Буду смотреть, что почем. Как буду делать, буду показывать, рассказывать. Все, поехали. Граф! Что-то непонятно. Поршень, что ли? А, юбка задранная, что ли? Как ее? Это что такое? Как посмотреть? Не пойму, что это за такое, блин, как посмотреть-то? Что вот это такое? Это что ты, блин? О, вот это что такое тут за задиры такие? Какой-то чертик. А, это не задиры, это ой, под клапана. А вон что там.
Ну здесь что-то непонятно. Вот это место что-то кого-то прогорело или стерлось. Блин. Вот это что такое? Как засветить-то вот это пятно? Вот, наверное, прогар. Скорее всего, вот он. Да, прогар. Вот еще что-то. Что-то он еще попрогорел там. Ну не точно, конечно. Не буду врать. Разбирать придется. Вот это я вообще не пойму, что это. Ну да, точно прогар. Вот. Ой. Вот он. Да, он. Ну все. Надо разбирать движку. И делать. Скидывать бошку. Сливать антифриз. И ремонтировать. Очень жалко, конечно. Такая машина хорошая. И такие проблемы. Ну, говорит, что во втором появилась компрессия. 8. Ну, это, наверное, мало, я так думаю. Ладно, все. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем здоровья, чистого неба над головой и пока.